чё, как у тебя там? Ну, меня зовут Тайоми или же Лёша. Ну чё, тебе сложно, что ли, оставить опять свой комментарий? Я их все читаю, как ты понял. Итак, ребята, всем привет! С вами я, Тайоми. В данном видеоролике я вам отдам пак звуков для переходов. Но если же вы хотите качественные переходы, как у меня, то придется набрать 8 лайков. Поскольку данную тему мне лень снимать, но если мы наберем достаточное количество лайков, то я обязательно сниму данный видеоролик. Ну, ребята, мы начинаем. Ну, конечно же, оставь еще свой комментарий, ведь я все комментарии читаю. Итак, ребят, вот сам пак. Вы здесь увидите 3 папки, но не бойтесь, здесь не так мало звуков. Мы заходим в SFX Drama. Здесь мы видим куча просто звуков, то есть вот колокольчики, книжка, клики, коины и так далее. Вот клавиатура, вот музыка есть, ну там ее не так много. То есть, если вы хотите ролик про музыку, я ее, конечно же, сделаю. Заходим мы в папочку Whoosh. Whoosh, ну что-то типа этого. Дальше, ребята, мы видим 3 папки. Big подходит для больших переходов. Digital, как хотите, подходит для средних. Быстрый подходит для маленьких переходов. Но я юзаю все время Big или Digital. Вот, как вы видите, вот это белое, это то, что я юзал. Вы можете заскринить, чтобы поюзать тоже вот эти вот звуки, как и я, потому что я частенько их юзаю. В Digital я юзал только 2 перехода. 2 звука, потому что они самые годные. Ну, а в Fast я юзал только 1 переход. То есть, да. Ребята, для каждого перехода свой звук, то есть вы можете подбирать. Ну, я вроде все рассказал. Ребят, в данном видеоролике я не говорил юзать какие именно звуки. Я вам просто предложил переходы, точнее звуки для переходов, которые я сам юзаю. Но смотря какие переходы вы юзаете. Я юзаю свои переходы, но если вы хотите, чтобы я заснял про них ролик, то просто напишите, что мне стоит его заснять. Каждый комментарий я читаю. Йоу, спасибо всем за просмотр, с вами был я, Тайоми. Если ты хочешь ролик про переходы или музыку без авторских прав, то с тебя, конечно же, 8 лайков. Ну, а про музыку просто напиши в комментариях, стоит ли ее снимать. Спасибо всем за просмотр, всем удачи, всем пока. Оставь свой годный комментарий, потому что я их все читаю. Пока!